Пришел на движ, короче, в 5 утра, а уже никого нету, все разошлись что-то. Хуя знаю. Может, автопати на каком подвале? Посмотрим, пойду поищу. Какие день, Четвертый чи пятый же? Počasí si na skavy. Щоб, щоб ви розуміли, Чернігівську тероборону, ми усі боїмося. Ось ми, ніби вже не перший рік, і все одно боїмося Чернігівську тероборону. Це звірі взагалі. Це, це взагалі, ну я не знаю навіть з чим порівняти. Вовкулак і війни, бляха. Yeah. эпицентр разъебашил. Да. Вернее, разъебашил. Ну ничего, завезут новый. Все нормально. Дата рождения, где родился, так. Потом. Сейчас уже родить, да, Это просто сильно, блядь. И термоку дали, да? Ну я. А, ваша? Ну, похоже, Меня зовут Силанский Николай Андреевич. 24 февраля 1994 года рождения родился в республике Алтай, Московский район Кулабай. Служу в войсковой части 41-659 города Олесь. Что могу сказать? Не знаю, зачем мы сюда пришли, конечно, отправили нас. И если есть возможность, лучше возвращайтесь домой. Самолет.

Вы заебаны. Охуеть не встать. Слышите? Воздух, Воздух! Воздух! повернитесь оба. Как дела? Заебись. Дошли до Чернигова, парни. Ну не слышу, блядь. Дошли и спрашиваю. Вот Чернигов. И ответ. Ответа нет. Вот. Так, может, у я Причай, возле вас стоял и вам радовался. Да, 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 да. Вам дали такие. Да. Какое да. нахуй вещение? Куда ты ехал? Скажи, объясни да, мне, да, да. куда да, да. ты ехал? Куда ты да. ехал? Ну, да. вы понимаете, что вы бомбите? Были. Вчера да, было 17 самолетов, одновременно бомбило мирных жителей.

Отряд октября, блядь. Солнышко. Солнышко, блядь. Боли боси. И барвили. Солнышко и барвили. О, да вы каток отпал. О, а це радио то, да? <laughs> ну, да? да, мы... да. А? Сука, вышли поработать, бля. У нас ретроградный Меркурий, блядь. Ебать, дело. Кислоутный пистолет. Могут как вчера, они могут там погружать, погружать и улететь. Давай ебашь уже самолет да и пиздец. Поехали домой. Я делаю на кого-то там зима, то есть я буду подраться. Я буду подраться. Я... Два вижу, да. <звук> Дальний вообще далеко. А это как то Это высоко. Не возьму. <звук> это вчерашний пацан. Это вчерашний постанова.

Сука, пошли с другом. На разведку. И каждый новый день у нас новые приключения. Все по серьезному. Идем. Джамбо. Джамбо. Рушай меня. Ну, что сидишь, а ждать?

Это миномет он тоже. Да, да. сейчас назад. Руки. Назад? Вот здесь Б стояли. Так не такие стоят, вон пришли. Я, я просто хочу посмотреть, куда оно, куда оно пришло. Да я знаю. Тут две стоят. Тут танчик, тут танчик. Потому что с него потекло. С Б? Да. То есть слева. левой, с ней левой. Хлопцы сбираются. Сборы тревают, да. Под музычку, бачите? У нас дуже весело. Сейчас вот тут гнить стоять, пока все Что сейчас вот тут будем стоять, вот это бегом надо было делать. Ебать, блядь, наговорил ты, новое видео надо а снять. Просто скажи курач. Алло, алло. Алло, алло, кто там балуется, блядь? Так, а что было? маневры, маневры. Не то только, блядь. Главное хуйня, главное маневры. Ох, ебашим, блядь, сейчас зачистим нахуй. И полуботки, и деснянку, ебать, ебашь. И вот алло алё. И вот алло-алло, кто там балуется, блядь. Ну на ходу мыс точно. Все, все, приехали. Кому не нравится, можно его округ, Это вантаж. И кому не нравится, можно его есть разные сучки. Да. Это... А это, это моя, сучка. Это моя боже, сучка. Я помню. Нет, про корову. Все, приехали. Да. Пацаны, а уже это... в полуботках будут и выходят. Репки, репки. И вы куда? На Деснянку или на полуботке? А? На а, на ты хочешь за доплату, блядь. Три гривни. Или вы по УБД, парни по УБД. Ладно, да хуя вас что-то. УБДшника, бля. Понакупляли себе УБД, бля. <сulter> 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 Надо быстрее, едем быстрее, едем быстрее. Никого нет. О-ой-ой-ой, из червя накалить Уже местные бегают Встречают, цигарки просят О, Я столько лайков набираю, я тебе говорю <реш> Пежо заминовано Мы прошли уже нам уже похуй. И вот там в том будинку орки сидели. Хлопцы их разъебашили. Ну, мы разъебашили. Автобусные войска зачищают Деснянку. Автобус Буратин, блядь. Джон Спринтер, Рино Вивару и Спринтер. Катки, баки. распиздували. А он танк. Вот той он дого. А он башта. Ну no, он уже Пизделин. А то пизделин. А то пизделин. Окей, пизделин. Да. Ловенный. на Скручувалися. Не вийшло, ламали, ламали дерева, не А ми потім вилізли на дорогу, видно, сюди на кучу крути. Дойшли туди, там зірвані І вони круті назад стоїть. І тут стояли, дивилися цілий місяць. Що з того часа? ще не перила, вона скисає. Тут і не місяць. Результат работы. І гарямба. Рібки чисті, їдемо далі. Там десь вони стоять, то хочемо хоч пізди їм дати. Отак от, от. Ігор'ямба. Ямба. я і Ігрик. Ігрик мізантроп людей не ще любить. Ще й який. Ще й який. І ще автобус Буратін. Нет, три или четыре. Да, много. Буродин много. А вот там попереду бджик едет. Едет бджик наш. Освободитель ратиборка. Про три стекла бы не бачат телеглядачи. Блогер. Блогер. Это уже рыбки? Это уже рыбки. Ну, я знаю, де я буду в репках на Танкетки? А там праворуч, до речі, є прикольна ця. Репкінська. Доброго здоров'я. Заїхали в Репки. Ну, прочесали місто Репки, все чисто. Закріпилися, бачите? Місцеві нас закріпилися. Ми просто тут виставляємося, по два, по три. Треба попробовать, вони двох выдеван. Ратибурка, бля, освободитель. Не, я возьму. Ну давай, бери, бели, О, норки планували тут залишитись, блін, аж собі басейн викопали. Че вони такі хуйові люди. Я не провалюсь тут? уже майже деревьевка Алексей Hello Ну и я Снова автобус не весь, А как Ацератиборка с Владиком Освободители Тоже число 3 воскресенье 11 часов утра Мы на выезде на Новый Ярыловичи Гарного дня.